Чувствую, костер будет выше неба. Конструктор великий. Роман, ты строительный заканчивал, помоги ему построить его. Да ну, все нормально. Вот здесь вот оставлю себе под пиво. Пивное отверстие. Как тебя, Макс, смотри? Нормально. Вау. Я с ножом осторожно. Да, я вижу. Ничего так, Клюнул так бодренько еще. нормально. Похоже на мясо. Сань, ты на рыбу сейчас наступишь. Она соскочила отсюда. Прыгнула? Да? Серьезно? Да. Мертвый? Да. Без кишков с пробитой башкой. Явно хочет жить.